Всем привет! Привет, мои солнечные и любознательные! С вами, как всегда, Ирина на канале Оракул Отведывающий, где все тайное становится явно. И мы продолжаем наши мистические расклады, которые посвящаются Хэллоуину, да? Когда ноябрьский ветер срывает последние листья, а тьма сжимает землю в объятиях, это значит наступает Самайн. Не Хэллоуин, не карнавал, а вот именно древний кельтский праздник из Ирландии, когда стиралась грань между мирами. В эту ночь предки приходили к очагам живых, а люди прощались со Старым годом. И что они делали? Конечно, костры. Разжигали костры, священные огни, которые, во-первых, очищали от всего отжившего, во-вторых, освещали путь в новый цикл, ну и в-третьих, защищали от темных сил. И сегодня мы не просто будем гадать, мы совершим древний обряд расклад. И называется он Самайнский костер. В древности его проводили, чтобы, во-первых, в первую очередь отпустить потери и обиды уходящего года. Второе, это чтобы узнать правду о себе и о своем пути. Ну и в-третьих, естественно, получить благословение предков на новый цикл. Да? Это то, что у нас считается Новым годом. Да? И это не расклад на неделю, это ритуал перерождения. Каждая карта в нем как ступень к священному огню. И в этот день, сегодня, мы будем разжигать этот волшебный огонь. У нас есть специальные вопросы, на которые я отвечу тебе. Но сначала я сделаю твою сигнификацию, чтобы ты себя узнал или узнала. Расклад подходит как девочкам, так и мальчикам. У него нету срока годности. Да, я знаю, это период сейчас Хэллоуина, просто сейчас очень хорошо открываются врата между мирами, и можно считать очень много информации, поэтому такие священные праздники, обряды, да, это вот для нас они сегодня праздники, а в древние времена это были специальные обряды с подношениями, да, приношениями. Сейчас, да, все едят конфеты, но это тоже приношение и подношение. Вот тебе задние мысли. Поэтому пусть придет ко мне на расклад именно та энергия, которая нуждается от совета, от предков и от помощи от карт. Поэтому я хочу увидеть портрет-сигнификацию тебя, чтобы ты себя узнал или узнала. Да? Какой ты человек? Кто ты? Угу. У тебя ночь начался новый цикл. Новый цикл. Что такое новый цикл? Ты завершила что-то старое, закрыла какие-то гештальты, прошлое оставила в прошлом, токсичные отношения ты убрала, ты поняла ценность себя, значимости себя и шагнула в новый цикл. Вот это и есть именно перерождение. Да, попрощалась со старым я и шагнула в новое. В принципе, на сегодняшний день фортуна тебе благовлияет, благовлияет в хорошую сторону, да, судьба, перемены, неожиданные какие-то повороты в твоей жизни, появляются шансы, жизнь движется по своим законам, и сейчас время больших перемен именно в твоей жизни, которые ты, в принципе, даже и не можешь контролировать, потому что это судьбоносная карта, это 10-й аркан, колесо фортуны судьбы, да. И все зависит именно от твоей готовности, какой поворот судьбы ты готов принять, да? Вот именно здесь, сегодняшний день, это все зависит от тебя. Это может быть неожиданная удача, резкое изменение ситуации или начало нового какого-то цикла, периода в твоей жизни. Все зависит от тебя. Но я вижу, что
У тебя сейчас хорошо, удача повернулась к тебе лицом, у тебя сейчас везет именно финансов, у тебя сейчас благополучие, хорошая финансовая прибыль идет в твои руки, да, пентакли, и стабильность, вижу, очень стабильно. Также я вижу, что сами высшие силы тебе помогают, да, ты сейчас действительно вступила в удачную цикличность своей судьбоносной перемены, но я вижу, что ты постаралась, ты, в принципе, я вижу, либо ты переехала, или переехал, мальчики, переворачивай на себя, да, поменяла место работы, поменяла место жительства, может быть, вообще переехал в другой город, в другую страну, взяла все самое важное, то есть свой опыт, свой ум, свою силу, свою семью, самое нужное, что нужно, да, взяла с собой и поехала на другие берега, да, познавать что-то новое, открывать для себя новое, набираться новой мудрости и жить новую жизнь, не оборачиваясь назад. И, в принципе, то, что было в прошлом, оно для тебя больше на сегодняшний день не существует. И куда бы ты ни пошла, ни переехала, оно благоволит тебе, да, именно в позитивном ключе, именно в позитивную сторону. Это очень хорошие перемены и очень хороший цикл для тебя на сегодняшний день. И он судьбоносный, да, каждый пентакль, который идет тебе, он ты не просто так пришел, ты его заслужила, либо заслужил. Купи лотерейный билетик. Миллион точно будет твой. Ну что, если ты себя узнала, тогда мы продолжаем. Тогда мы начинаем зажигать наш костер. Так, в принципе, этот расклад должен строиться так, сверху вниз, да, как костер горит. Но, в принципе, нужно и костер разжигать. Но костер я в доме разжигать не буду. Если бы я делала расклад на улице, конечно бы я разожгла огонь и сделала бы ритуал как надо, да, и сделала уже в сумерках. Но холодно. И нет у меня там подходящего пока что дом. Недавно только переехала в новый город. Поэтому у меня во дворе еще там все как надо не устроено для расклада. Но как только, так сразу. Поэтому мы сделаем дома. Я буду визуализировать, как разжигается костер, и ты визуализируй вместе. Тогда будет больше у нас энергетики, да, у нас будет совместной энергетики и больше ответов. Хорошо. Я буду выкладывать по одной карте. Не думайте, что я скуплюсь на карты. Просто каждая карта имеет свое значение и более глубокий смысл, чем другие дни обычных каких-то раскладов. Итак, все, я замолкаю и начинаем. Первая позиция – это позиция искры. Что должно быть предано огню? Что должно быть предано огню? Вторая у нас позиция – это пламя. Какая истина сгорит в этом огне? Какая истина сгорит в этом огне? Третья позиция – это дым. Какие иллюзии рассеются? Какие иллюзии рассеются? Четвертая позиция – это угли. Какая древняя сила пробудится? Какая древняя сила в тебе пробудится? Так, пятое, это у нас тепло. Какое благословение дадут тебе предки? Какое благословение дадут тебе предки? Какое благословение дадут тебе предки? Тут, походу, два благословения, две карты выпрыгнули сами, я их и оставлю. Потому что предки тебе хотят что-то передать побольше, чем войдет в одну карту. Какие благословения они тебе хотят дать? Хорошо. Шестое, это у нас пепел. Какой урок ты вынесешь? Главное не забыть, что здесь две карты. И седьмое, это очаг. Ну вот, сами карты, я говорю, вот именно в эти дни делать такие ритуальные расклады, это вообще так раскрывается все. Очаг, как нести этот свет в обычную жизнь?
Карты сами выпрыгивают, даже вытаскивать не надо, она сама правильная выпрыгивает. Энергия сильная. Хорошо, ну что, если ты готова пройти через этот огонечек, наш костерчик, тогда начинаем. Итак, первая у нас позиция – это искра. Что должно быть предано огню? Что должно быть предано огню? И выпал у нас отшельник. Ну что, отлично. Первая искра разожжена. Карта отшельник в позиции искра – это невероятное, точное и глубокое начало. Что должно быть сожжено и отпущено в уходящем году? Это свет во тьме, поиск истины, уход от суеты. Искра – это твой уход. Карта говорит в этом году, что в этом году ты носила с собой груз изоляции, вынужденного одиночества или ощущение, что тебя не понимают. Но теперь пришло время сжечь не само одиночество, а вот твое отношение именно к этому одиночеству, да? Вот не видно отшельник, да, у нас выпал. Я положу сюда, чтобы ты видела. Если тебе хочется карты видеть. Хорошо. Что именно нужно вот именно придать, да, огню? Иллюзию. Что именно, да, вот иллюзию, что ты должна все решать в одиночку. Мысль, что другие люди – это помеха на твоем духовном пути. И привычку прятаться в своей пещере, чтобы избежать боли или ответственности. Да? Поняла, что должно быть предано огню. Первое – это иллюзии, что ты должна все решать в одиночку. Второе – это мысль, что другие люди – это помеха на твоем духовном пути. И третье – привычку прятаться, да, в своей пещерке, да, в своей зоне комфорта, чтобы избежать боли или ответственности. И отшельник – это мудрец, но его вот светильник горит не для одного. В этом году ты научилась многому в уединении, но теперь, когда искра из этого опыта должна поджечь старую, так сказать, кожу отшельника, пора выйти из тени и нести вот именно свой свет. Не в толпу, но и не в полное, конечно, затворничество. Вот твое послание от огня, да, звучало бы так. Ты нашла свой внутренний свет. Теперь хватит прятать его от мира. Пора сжечь страх, и его погасят другие. Так, ну хорошо. Это мощный старт. Хорошо, идем дальше, двигаемся дальше к планови. К пламени. Вторая у нас позиция – это пламя. Какая истина сгорит вот в этом огне? Ух ты, звезда. Какая истина? Звезда. Ух ты, звезда. Ну, идеально. После вот именно отшельника, нашедшего свой внутренний свет, да, появляется у нас 17-й аркан звезда. Это вот волшебное и точное продолжение. Огонь начинает разгораться, обещая исцеление и надежду. Так, пламя. Какая истина будет тебе открыта вот в эту ночь? Надежда, исцеление, обновление и вера. Это замечательно, да? Пламя – это именно твое возрождение. Так, возрождение. Если отшельник, да, это светильник, который ты зажгла в темноте, то звезда – это целое созвездие, открывающее в тебе именно в ночном небе, да. Она говорит о том, что в эту ночь, Самайна, к тебе придет глубокая, успокаивающая истина. Вот какая истина тебе откроется? Твоя душа не сломлена, а закалена, да? Прошлые трудности и периоды одиночества не обесценили тебя, а сделали сильнее и мудрее. Ты не просто справилась, ты нашла
инициацию, да, ты прошла и нашла, это была твоя инициация, да, ты ее нашла, ты к ней двигалась, и ты ее прошла. Дальше, какая еще истина тебе откроется? Ты связана с космосом, ты часть чего-то большего, твои поступки, энергия, да, и свет имеют значение для общего потока. Ты не одна, даже когда тебе так кажется. Путь к исцелению также через принятие. Это следующая твоя истина, которая тебе откроется, да? Вот твой путь к исцелению через приятие, это не через борьбу, а через принятие своих ран, своей истории и своей уникальной светимости. Вот твоя уязвимость не слабость, а источник твоей силы. Звезда проявляется после бури и хаоса, да, которые символически были прожиты тобой в уходящем году. Как мы видели по сигнификации, у тебя начался новый цикл, удачный цикл. Ты забыла свое прошлое, да, об этом там также упоминалось. И карты сами по себе продолжают шаг за шагом объяснять тебе твой путь. Так, вот ее появление звезды в пламени – это прямое послание, самое темное время позади. Ты не просто увидишь свет в конце туннеля, ты поймешь, что ты и есть этот свет. Вот твое послание от пламени звучало бы так. Твоя вера была не напрасна. Замкнутый круг исцеления. Позволь себе надеяться снова. Твое будущее чисто и наполнено бесконечными возможностями. Да? Это невероятно красивое и обнадеживающее пламя разгорается. Ну хорошо, давай же посмотрим дальше. Что же поднимается вверх с дымом? Потому что следующая наша позиция – это дым. Какие иллюзии рассеются? Какие иллюзии рассеются? Ну, замечательно, пятерочка кубков. Какие иллюзии рассеются? Ну, не буду двигать, ты же видишь. Это просто прекрасно. Хорошо, давай разбираться с дымом третьей позиции. И действительно, в приятном таком воодушевлении, я не знаю, потому что, карты шаг за шагом складываются так благоприятны для тебя, хочется даже поздравить. Прекрасно, после вот возвышенной исцеляющей звезды появляется пятерочка кубков, и это идеальное, хоть и болезненное продолжение. Вот дым начинает подниматься, унося с собой груз сожалений, да, вот дым. Какая иллюзия или обман рассеется? Сожаление, сосредоточенность на потерях, горе. Дым – это твое освобождение от старой скорби. Вот эта карта в позиции дыма прямо указывает на главную иллюзию, которая рассеется, как дым в ночном небе Самайна. Вот ты стоишь, да, над 3 опрокинутыми кубками, потерями, разочарованиями, погруженная в скорбь, и не замечаешь 2 полных кубка, что стоят у тебя за спиной. Вот какая иллюзия рассеется? Первая. Иллюзия того, что твои потери определяют тебя. Ты, как это сказать, отождествила себя с тем, что ушло, с тем, что сломалось, да? Огонь покажет, что ты не твои потери, ты та, кто через них прошла или прошел. Дальше, какая иллюзия рассеется? Иллюзия того, что прошлое было лучше. Вот ты могла идеализировать то, что было до потери или наоборот, да, застрять в моменте боли, считая его концом своей какой-то истории. Вот дым унесет эту ностальгию по несуществующему раю, который ты нарисовала у себя в голове. Дальше. Какая иллюзия рассеется? Иллюзия изоляции в своем горе. Тебе казалось, да,
как будто что никогда никто не может понять твоей боли. А потому нужно нести ее в одиночку. Вот ритуал костра соединит тебя с предками, которые знали такую же боль. И вот это чувство тотального одиночества, оно рассеется. Вот твое послание от дыма звучит так. Хватит смотреть на пролитые чаши. Повернись и увидь те две полные чаши, что Вселенная, да, держит для тебя. Твое горе было уроком, а не приговором. Пора отпустить его в ночь. Ну что ж, дым у нас уносит груз сожалений, открывая взгляд на то, что осталось и что ждет впереди. Хорошо, идем дальше. Идем дальше, просто замечательно, замечательно. И 4-я позиция, это у нас угли. Какая древняя сила пробудится? Какая древняя сила в тебе пробудится? Просто прекрасно, просто прекрасно. Просто прекрасно. Очень сильный расклад. Ну просто великолепно. После очищающего дыма сожалений по 5 кубков из-под пепла появляется мощный король жезлов. Это идеальный переход к пробуждению силы. Угли начинают разгоряться вот именно ярким жизненным огнем. Так, угли, какая древняя тлеющая сила в тебе разгорается? Это магнетическая харизма, творческая сила, лидерство и страсть. Угли – это пробуждение твоего внутреннего властителя. Вот эта карта в позиции углей указывает не на новое, а на древнее, тлеющее в тебе наследие. Вот эта родовая сила лидерства, творческой воли и вот магнетизма, которая, возможно, подавлилась тебе или в твоем роду, а теперь готова разгореться в полную силу. Это хорошо, это мощно. Вот какая сила в тебе разгорается. Будем смотреть, какая сила в тебе разгорается. Так, король жезлов. Сила уверенного творца. Ты больше не просто мечтатель или искатель. Вот ты созидатель, способный силой твоего намерения и энтузиазма воплощать идеи в реальность. Да? Это твое естественное состояние, к которому ты возвращаешься. То есть материализовать свои мысли, формы в голове. Да? Дальше. Сила вдохновляющего лидера. Вот в тебе просыпается дар вести за собой. Не приказами, а вот именно силой примера, страсти, вот и именно видения. Люди начнут интуитивно тянуться к твоей энергии и именно уверенности. Также сила жизненной страсти. Это сексуальная энергия. Горит, горит, горит. Жезлы – это огненная, жизнетворная энергия. Ее пробуждение вернет тебе вкус к жизни, радость бытия. И именно ту самую искру, которую, возможно, приглушили вот именно какие-то прошлые разочарования. Вот твое послание от углей звучало бы так, звучит так. Твое время скромности и сомнений подходит к концу. Вот угли твоего могущества тлели достаточно долго. Пора раздуть их в пламя, которое осветит твой путь и согреет тех, кто идет за тобой. Так что прими свой трон, ты заслужила его. Хорошо, угли у нас уже разгорелись, обещая тепло и силу. Какое же тепло, какое же благословение передают тебе предки. Итак, следующая у нас позиция, это где у нас выпало 2 карты, да? Подвинуть маленечко. Это именно какое благословение дадут тебе предки. Тут выпало у нас 2 карты. 2 карты. Немножко подвину. И это у нас 8 мечей и королева жезлов. Ух! Да, становится тепло и горячо.
Это мощное и контрастное сочетание двух карт, да, две карты в позиции тепла создают именно глубокий и многогранный образ, именно благословение предков. Ну что, давай соединим их в единое послание. Она же выпрыгнула две карты. Сами посмотрим, что именно предки, какое вот именно благословение дают тебе предки в эту ночь. Какое благословение и защиту ты получаешь от предков? Ловушка, ограничения, ментальные оковы, жертва обстоятельств. Уверенность, магнетизм, жизненная сила, щедрость духа. Угу. Тепло – это как двойное благословение. Сила, чтобы увидеть оковы, и сила, чтобы их разорвать. Предки не просто дарят тебе свет, они дают тебе зеркало и факел. В чем заключается благословение? Дар ясности, в первую очередь, по восьмерочке меча, да? Дар ясности. Предки даруют тебе способность четко увидеть твои истинные ограничения. Вот не внешние обстоятельства, а именно те ментальные тюрьмы, которые ты сама построила. Страхи, ложные убеждения, чужие ожидания, которые ты приняла за свою правду. Да? Это вот именно благословение на правду, какой бы горькой она ни была. От королевы жезлов дар воли, да, благословение. Вот одновременно с этим они передают тебе энергию королевы жезлов, ее непоколебимую уверенность, внутренний огонь и харизму. Вот эта сила, чтобы не утонуть в осознании своих ограничений, а использовать эту ясность как трамплин. Они благословляют тебя на смелость, да, повернуться спиной к старой тюрьме и сделать шаг к свободе, даже не зная всех деталей и пути. Так, ну что, синтез благословения, хочется сказать. Синтез благословения. Предки не будут разрывать твои путы, да, за тебя. Их дар сделать тебя одновременно и узником, осознавшим свою клетку, да, и именно королевой, у которой есть ключ от этой клетки. Они говорят: мы даем тебе ясный взгляд, чтобы ты увидела стены, и даем тебе огненное сердце, чтобы ты их расплавила. Вот твоя сила не в том, чтобы избежать трудностей, а в том, чтобы встретить их с раскрытым сердцем и горящим взглядом. Вот они тебе дают и то, и другое. Но это действительно такое мощное благословение. Так, мощное благословение. Хорошо. Давай смотрим, что остается в виде пепла. Главный урок трансформации. Так, в виде пепла тройка мечей. Ну, просто прекрасно. Вот, да, карта сама себе плохая, но вот именно позыв, именно, да, именно позыв из пепла, какой урок ты вынесешь, твой главный урок трансформации, тройка мечей, это очень мощно. Так, это сильное завершающее откровение, вот именно после благословения предка, Даша, тебе ясности, огонь, карта тройка мечей, вот именно в позиции пепла, ставит точную и болезненно необходимую точку. Что остается после твоей трансформации? Чему ты должна научиться? Боль, сердечная рана, горькая правда, принятие потери. Пепел – это не боль, это именно ее осмысление. Вот эта карта в финальной фазе ритуала говорит о том, что огонь Самайна не стирает боль, а превращает ее в мудрость. Ты не выйдешь из этого костра, внезапно забыв все раны, да, и твои собственные разочарования. Вместо этого ты получишь самый важный урок этого цикла. Вот что останется и чему научиться, да? Останется шрам, но не кровоточащая рана. Да? Это ты
примиришься с тем, что некоторые вещи и люди были потеряны, да, безвратно. И это не сделает тебя слабой, конечно, ни в коем случае. Это сделает тебя реалистом, прошедшим через скорбь, да, и то есть даже сделает тебя сильнее. Урок принятия боли как части жизни. Ты научишься не убегать от сердечной боли, не притворяться, да, что ее нет, а вот именно проживать ее, не позволяя ей определять именно тебя. Боль становится не тюремщиком, а учителем. Понимание, что пронзенное сердце – это открытое сердце, да? Вот 3 меча здесь, которые пронзили твое сердце, это также образ тотальной уязвимости. Урок в том, что приняв эту боль, ты больше не будешь строить непробиваемые какие-то стены. Ты останешься открытой, но уже совсем не наивной, да, дурочкой. Вот твое послание от пепла – это не стремись стать бесчувственной, стремись стать неуязвимой. А это значит иметь выстраданную силу, принимать любую боль, любую правду и продолжать идти с открытым сердцем. Вот это пепел, удобрение для твоей будущей мудрости. Вау, вау, вау. Ну что, трансформация почти завершена. Остался у нас последний шаг. Как перенести вот этот священный огонь в повседневность. И последняя наша карта – это как нести, это очаг, позиция очага, как нести этот свет в обычную жизнь. Король Пентаклей, не, ну, вау, офигеть. Офигительские карты. Не, ну, действительно, идеально. Вот финальную позицию очага венчает король Пентаклей. Это самая точная, сильная карта, вот именно для завершения ритуала саманского костра. Она дает тебе ясный и практичный ответ на главный вопрос, что тебе делать дальше. Самое интересное, на дне колоды у нас еще и 9 Пентаклей. Вообще красота, да? Это вот стабильность, это прям, это... Ладно. Все потихонечку, да, в свою очередь. Итак, очаг, да, как тебе нести этот огонь в свою повседневную жизнь. Вот король Пентаклей – это мастерство, стабильность, изобилие, надежность, щедрость, да, это изобилие. Это твой рок изобилия и стабильности. Очаг – это твое заземленное мастерство. Вот вся энергия пройденного пути, боль, ясность, сила предков и вот благословение огня теперь обретают плотную, но реальную форму. Король Пентаклей – это не мечтатель, это мастер своего дела. Он отвечает на вопрос «как?» самым прямым образом. Вот как нести огонь в повседневность? Первое. Через действие и ремесло. Преврати полученные какие-то озарения в конкретные осязаемые результаты. Начни какой-то тот проект, организуй пространство, доведи до совершенства именно свое мастерство. В таро, в целительстве, в любом другом деле, да, что тебе душе угодно, твоей душе угодно. Вот твой дух будет гореть ярче, когда его энергия будет воплощаться именно в материи. Дальше, что еще? Как нести огонь, да, в повседневность? Через создание устойчивого изобилия. Что это такое? Речь не только о деньгах, но и о стабильной, процветающей экосистеме вот именно твоей жизни. Что это? Здоровье, отношения, дом, финансы и так далее, и так далее. Следующий цикл – время строить, копить и приумножать, опираясь на прочный фундамент. Вот как у нас и в твоей сигнификации показывалось, да, именно твой доход. У нас был туз пентаклей в твоей сигнификации, да. Но вот карты прямо друг друга дополняют, да, просто идеально. У нас поток идет, да. Ну, ладно. Потом я просто всегда кайфую, когда вот грань между мирами такой степени тонкая, что такие ответы даются, особенно когда делаются такие ритуальные обряды через карты, вот ответы, они
они прям изливаются, хочется сказать, прям в душу, прям в мозг, прям в сердце. Все понятно, четко и ясно. Хорошо. Дальше, как нести огонь в повседневность? Через щедрость от избытка. Вот король Пентаклей, он не скупец. Он щедрый, потому что уверен в своих ресурсах. Делись своими знаниями, временем и поддержкой. Да? Стань тем стабильным, теплым очагом, у которого другие могут погреться вот, и получить совет. Твой опыт преодоления теперь твой главный актив. И твое финальное послание от очага – это ты прошла через огонь и пепел. Теперь пора строить из этого храм. Неси свет не как вспышку пламени, да, а как ровное, устойчивое, теплое сияние золота. Ты не только ведьма огня, отныне ты хранительница реальности. Ну что, ты прошла путь от отшельника к надежде, вот через боль, к силе, получив благословение, ясность и волю, чтобы превратить пепел прошлого в золото будущего. Вот прекрасно, да? Вот самайский костер у нас погас, но вот твой очаг горит ровно и ярко. Ритуал вот действительно завершен, ты его живой результат. Действительно, очень мощно карты рассказали, все постепенно, карта за картой, да, шаг по шагу, позиция с позицией, и полностью дополнили твою сигнификацию. Ну вот такой сегодня у нас был обряд, самайский костер мы разжигали перед нашим Хэллоуином. Я хочу поблагодарить за то, что смотрите до конца, подписывайтесь, лайкаете, пишите комментарии, у нас прекрасный взаимообмен. Ну а кто новый у меня на канале, не поленитесь, нажмите на колокольчик, чтобы не пропускать мои видео, если они вам понравились. Подпишитесь на мой канал, чтобы он расцветал, чтобы могла я помочь более другим людям, да, чтобы у меня было больше подписчиков, ведь и больше вы сможете смотреть мои расклады, тем больше людей будут видеть эти расклады, и тем больше людей я смогу помочь. Ну что, хочу вам также поблагодарить за щедрость, да, за донаты. Кто хочет поблагодарить меня за мой труд, у меня в шапке профиля все данные, да, счета. И также, если ты хочешь личный расклад именно, который будет 100% резонировать с тобой, с твоими энергиями, потому что все-таки это общий отклад. Здесь у нас приходят общие энергии, да, и если действительно у тебя есть какие-то вопросы, хочется посмотреть про своих предков, именно про себя, про твою карму, кем ты был в прошлой жизни, и как это влияет на твой сегодняшний день, как пройти путь странника до богача, или, допустим, тебе хочется похудеть, выйти замуж, разбогатеть. Любая тема от низа до верха, полностью любую тему я могу разложить, рассказать, потому что карты это не просто проводники мои, да, я в них читаю прошлое, я в них читаю настоящее и будущее. То, что я вижу, мало кто видит. Я вижу не только суть, я вижу действия, я вижу картинки, можно так сказать, да, которые начинают играть в моем воображении, и я могу увидеть суть. Это как просмотреть кино, где объясняются все действия, и при этом подчеркивается суть, и ты уже сразу видишь, где ты сделал ошибку, и как это повлияло на тебя, да. Поэтому не стесняйся, пиши мне мои контакты в шапке профиля. Ну а с вами была Ирина, оракул отведущий. На сегодня все. Пока-пока. Приятного вам Хэллоуина. И много-много ужастиков и конфет.